Что, готов? Да. Видео полностью. Да полностью видео, да. Мам, привет. Да мы не маме снимаем, мы всем снимаем. Давай. Да. Мы снимаем. Вот я смог сделать. Сейчас я подожгу. Если что, тут есть старший, он за мной смотрит. Так что не думайте. Хорошо, давай. Я потом тебе научу спички зажигать еще. Ну давай, доставай новую, что ты смеешься, давай. Не получается, не получается. Первый раз. Бывает, все, да, ничего страшного, рассыпалось. Тоже бы костер их брось. Ну все, промазал, давай. Поджигай вот здесь, где бумажка. Руки Давай вот с этой стороны сядь, где бумажка. Видишь, с той стороны? Или подсовывай тогда руку. Ну давай, если ты справишься, я верю в тебя. Или тебя сначала научить зажигать спички. Ну сильней. У меня есть зажигалка, но я тебе ее не дам. Давай, к бумажке. Кинул? Да. Ну? Ну! Не дуй, не надо дуть. Сейчас, стой, жди. Сейчас. Может, еще попробовать? Ну ты до бумажки немного не докинул ее. Сейчас разгорится, смотри. Ну, этот костер я делал 2 минуты. Ну, побольше, наверное. Не дуй, погоди, сейчас стой рано. Дай разгорится. Добавить еще чуть. Спичек, прям спичек туда покидай в костер. Прям возьми горсть спичек, кинь туда. О, все, разгорается уже, давай. Прям не поджигай, прям горсть так кинь. Они сейчас тоже делают так. Нет, я одну, Не поджигай, просто так, говорю, кинь. Прям в огонь. Я одну все-таки поджигу. Ну, хорошо. Ну, все, разгорелся. Пока зажигал, это все уже костер разгорелся. Так. Может, надо... Не надо дуть, до следующей серии.